Друзья, всем огромный привет! Я начинаю новый влог. Мы сейчас идем с Сережей в новый дом. И нам наконец-то начали устанавливать камин. Топку мы покупали еще до Нового года. И я говорила, что установку перенесли на январь. Так что мы потихонечку идем. Сейчас поснимаю, что здесь и как происходит. Самое интересное, снега у нас тут очень-очень много. Так, ну пошли. Так, ну а я уже дома. Я сейчас на обед хочу поставить куриные голени в духовку. Также поставила сейчас, попросила Надюшу почистить мне картошку, морковку. Хочу приготовить мясной салат, ну как оливье, только без колбасы, а с мясом. Правда, я была уверена, что вчера из морозилки я достала говядину, а оказалось это свинина. В общем, она у меня с утра уже здесь варится. Я никогда не готовила мясной салат со свининой, но надеюсь, будет вкусно. Так что здесь у меня овощи варятся. Я говорила, что для оливье, вообще для салатов, я заранее чищу овощи, потом их варю, и прекрасно, удобно, потом все режется быстро. А здесь я поставила вариться яйца, тоже для салата. На обед я поставлю в духовку запекаться голени куриные и сварю сейчас рис. Курица у нас еще останется по-любому на ужин, те, кто захочет. И также на ужин я хочу сегодня приготовить форель. Мы тогда наловили, надо, конечно, уже освобождать морозильную камеру. Достала одну форель, она размораживается, потому что у нас сейчас как-то не очень рыбку едят, не по настроению. Так что и курица на ужин будет, и кто захочет рыбку. Январь – время войти в Новый год в лучшей версии себя. Особенно после насыщенных праздников, когда лицо выдает все. Сбитый режим, недосып и оливье. Есть быстрый и эффективный способ выглядеть на все 100. Это микротоки BR2 от шведского бренда Foreo. Процедура направлена на улучшение общего состояния кожи. Девайс убирает отеки, овал лица подтягивается, а кожа становится упругой и сияет изнутри. Микротоки Foreo проникают в глубокие слои кожи, куда не достают кремы и сыворотки, воздействуют на лимфу и мышцы лица, стимулируют выработку коллагена и эластина, что способствует разглаживанию заломов и морщин. Как многодетная мама, я знаю, как ценно время для себя. Девайс BR2 выручит всего за 2 минуты в день. Управлять массажером легко через приложение бренда или кнопкой на самом устройстве. В приложении доступны процедуры и техники массажа под любые потребности кожи с видеоинструкциями. Результат не заставит себя ждать. Начните год с правильной привычки и красивого лица с микротоками BR2 от Foreo, а мой промокод BERFOREO даст дополнительную скидку 10% до 31 января. Ссылочку я оставлю в описании под видео. Ну все, курочка готова, Майкл ее тут унюхал. А курочка готова, она дала столько сока. И я еще сварила целую пачку риса, сейчас половину разогрела со сливочным маслом, так немножечко поджарила. И будем сейчас обедать. Как раз Надюша пришла, погуляла с детками. Ну а попозже я уже сделаю салатик. Это уже будет на ужин. Друзья, я успела съездить в салон, сделала тонирование. Мне так нравится, прям под мой цвет волос. И сейчас я буду готовить уже ужин. Говорила, что буду делать рыбку. Андрюша с Настюшей мне помогают чистить яйца. Андрюша вообще хочет порезать полностью салат. Я говорю, давай ты мне поможешь в комбайн все это запускать. Вот так мы быстренько приготовим. И на гарнир у нас будет рис, то, что я на обед варила. И остался полпротивня, осталась курица. Вот. Сейчас салатик быстро, главное сделать, и рыбку. Days without water along the sun-soaked road. We crossed over borders to get where we are, and it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Последние года я прям
в салат натираю яйца. В крабовый салат, в оливье. Так гораздо быстрее. Через комбайн я это не делаю, иначе они прям вообще яйца в пюрешку превращаются. А так натираются и очень получается нежно. Но в комбайне, повторюсь, получается какое-то пюре. Слишком все раздавлено. Without sleeping, 'cause you fear the night, and days without eating, 'cause it ain't enough for two, and it's all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. Did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Я уже перевернула рыбку, хотела вам показать очень удобный нож для чистки рыбы. Я сейчас Сережа очень быстро ее почистил. Сейчас я еще курицу разогрею, потому что она у меня прям много ее осталось. Рис я уже разогрела. Ну и салатик у нас мясной вкусный. Будем сейчас кушать. Сейчас я рыбку достану, выложу на тарелочку. Андрюшенька мне уже здесь порезал помидорки. Я помыла шпинат. Мы убираем рыбку, выкладываем сюда помидоры, шпинат, обжариваем, добавляем сливки и потом уже выкладываем туда рыбку. Еще можно сыром потереть. So you don't feel the cold, and it's all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. I did it all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. Когда сливки уже будут теплые, я туда выложу сыр, чтобы он расплавился. И потом уже добавлю рыбку и немножко потомится. Ну, а у нас вечерняя прогулка. Взяли с собой Майкла. И там сейчас Сережа с Настюшей на санках выйдет. Андрюша, Сереженька маленький. Небольшой кружочек сделаем. Хорошо, пока не так холодно, минус 7 всего. Потому что обещают на днях до минус 25, до 30. Поэтому пока что, да. Что? Он так скулил без тебя. Он прям переживал, что мы пойдем гулять без тебя. Ты представляешь? Привет, Настюшечка. Тепло тебе? Ну, какая красота. Какие сосны. Ой, хорошо как. Слышите, как снег скрипит под ногами, хрустит. Так, Майкл в дом хочет. Майкл пока туда рано. Чувствует, что свой, да. Ой, ему там тоже раздолье будет. Андрюш, ты мимо сел, осторожно. Ой, Майкл хочет, чтобы я его отпустила, а здесь гуляют еще другие собаки, поэтому я боюсь. Я только отпускаю на нашей территории. Мы сейчас дошли до площадки. У нас в поселке 2 площадки. И вот это у нас дальняя площадка. Да, мой хороший скулит, хочет к ребятам, тянет меня так.
Ой. Да, мой хороший. Иду. Все, пришли. Ура. Ой, хорошо. Вы только посмотрите, какая красота. Мы сейчас забежали в дом. Во-первых, какое солнышко на улице. И так, знаете, в зале хорошо, светло. Мне очень нравится. Здесь, кстати, отметили, где у нас будет полочка потом. Ну, в дальнейшем, если мы захотим повесить, то она будет где-то вот на этом уровне. Как раз место оставили. А когда уже будем красить стены, мы уже отштукатурим вот этот каркас. И покрасим тоже в белый цвет. Вот сейчас, конечно, мы это красить не будем. Но получается очень красиво. Я представляю, что здесь будет стоять в углу елочка большая, высокая. Вот в новогодние праздники. По-моему, расстояние должно быть 1,5 метра. Вот, чтобы рядом ничего не стояло. В общем, в углу елочка будет идеально смотреться. И здесь я представляю, будет у нас стоять диван. Здесь телевизор. Ну и все. Больше, наверное, здесь ничего пока не планируется. Ну, посмотрим. Поживем, как говорится, увидим. Но мне очень нравится. И вот наша кухня. Кухня у нас большая. А здесь у нас планируется кухонный гарнитур, остров. Ну, а здесь уже столовая зона. Вот так вот. Я очень рада, что здесь светло, потому что у нас окна тонированные с затемнением, и я, честно говоря, переживала, как будет летом, потому что хочется, конечно, чтобы было светло. Чувствую, скоро солнышко спрячется от нас, потому что я вижу уже тучки. Ой, ну отлично, я рада. Получается, как запланировали. Друзья, ну а я уже дома и потихонечку собираюсь. Сейчас подкрасилась, накрутила волосы. У нас сегодня вечером поездка на балет Тода с Аллой Духовой. Я помню, была маленькая и мечтала танцевать в этом балете. Мне нравятся такие танцы. И сегодня вечером как раз поедем с Сережей, с Ксюшенькой и с Кристиночкой. Так что потихонечку собираюсь. И нам еще должны написать, когда можно прийти домой, в тот дом, и затопить печку, потестировать. Вот. Так что немножечко, может быть, там поснимаю, как пойдет. Ну что, мы сейчас зашли домой. Ой, такой волнительный момент. Так все чисто, здесь все убрали. Young, and we didn't want to be exposed. Even though it was cold, we were never wearing proper clothes. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, smoking cigarettes behind the school. Ну все, закончился балет. Девочки, ну как вам? Очень круто! Понравилось? Да! Мне тоже очень понравилось. А на улицу вышли, на улице мороз, минус 10. Да, сейчас поедем, перекусим. Так, ну что, девчонки захотели во вкусную точку, поэтому сейчас перекусим по-быстренькому и поедем уже домой, да, девчуля? Мы уже приехали домой, и я планирую сейчас домонтировать видео, и завтра хочу выпустить. Надеюсь, получится. На сегодня я уже буду заканчивать свой влог. Огромное спасибо, кто досмотрел до конца. Подписывайтесь на телеграм-канал. Там, кстати, я выложила фотографии, которые мы получили от фотографа. Очень красивые фотографии, поэтому переходите, подписывайтесь, и увидимся с вами совсем скоро. Всем пока-пока.